Готовим гречку по-польски. Вначале обжариваем лук и морковку на сковородке и добавляем к ним мелко нарезанные шампиньоны. Пассируем и готовим до готовности шампиньонов, не пережариваем. В это время варим гречневую крупу до состояния готовой рассыпчатой каши. Затем добавляем готовые грибы с зажаркой в кашу и тщательно перемешиваем, чтобы полностью перемешать кашу с грибочками. Получаем аппетитную порцию гречки по-польски. Можно подавать с гарниром мяса.